На прошлой неделе в медицинские учреждения Курганской области с жалобами на простудные заболевания обратились более 4000 человек. Половина из них проживает в областном центре. Заболеваемость респираторными инфекциями находится на уровне обычном сезонном. Циркулируют сейчас не гриппозные вирусы, это в основном риновирусы, аденовирусы, вирусы парагриппа. Не все простуженные сидят по домам, многие ходят среди нас и ездят с нами на одном общественном транспорте. Если летом по праздникам в Кургане курсировал поющий автобус, то сейчас каждый второй автобус стал кашляющим. Частенько встречаются, да, кашляют, чихают. Часто приходится встречать и в автобусах, и на улице, и в магазинах. Маски никогда никто не носит почему-то, когда болеют. Ну, бывает, что кашляет и чихает. Как, если болеет человек? Часто приходится встречать пассажиров, которые кашляют и чихают. Как бывает, чихают, кашляют. Я сам работаю на маршрутке водителем. Так что всякие бывают, попадаются. Что сейчас, конечно, простуда, грипп. Я сама кашляю. Но я редко езжу. Когда езжу, я встречаю. Поэтому я редко езжу. Одной из причин простудных заболеваний становится прохладная погода и только недавно начавшийся отопительный сезон. По информации городской администрации, на утро 3 октября системы отопления были заполнены в 99% курганских домов. Однако горожане говорят, что далеко не везде температурный режим отрегулирован и в квартирах стало действительно тепло. Укрепят иммунитет прививки. По официальным данным, на данный момент вакцинировано более 20% зауральцев. Прививку можно сделать в поликлинике или самостоятельно. Вакцины от гриппа есть практически во всех аптечных сетях. Грипп обычно регистрируется либо в последнюю неделю года, либо в первые недели Нового года. Поэтому, конечно, сейчас самый такой период, когда можно поставить прививку против гриппа. Алла Маковеева, Николай Волков, Александр Киселев, Лидия Кайгородцева, информационное агентство Курган.ру.